Новости телевидения, хотя точнее сказать про новости телевидения. Вы видели программу ⁇ Время новостей Донбасса ⁇ Наверняка нет, но уж рекламный ролик программы вы должны были посмотреть. Только свежие новости. И актуальные. Время новостей Донбасса. Мы всегда покажем больше. Ничего себе заявка. Интригующе. Мы всегда покажем больше, обещает ведущая новостей Юлия Миншакирова, положа нежно руку на плечо своего коллеги Сергея Игрунова. Ну, я, по крайней мере, это так понял. То есть она приняла ванну и вышла к завтраку или к ужину. Это, кстати, принципиальный вопрос. Реклама с несколькими смысловыми загадками, потому что непонятно, девушка моется в душе до или уже все произошло. И она принимает душ после. Наши герои встречаются в красивом каминном зале с картинами. Только камин забит какими-то тротиловыми шашками. Предательски у меня проскочила мысль, что отец семейства стырил тротил на шахте. Ну, на всякий случай, от соседей отбиваться или просто больше нечего там тырить.